Здравствуйте, дорогие люди! С новым вас днем, с рассветом новым. Сообщение такое. На том канале я уже объявила, что завтра в 18:15-18:30 на основном канале, то есть на канале Мирика Родионова, будет прямой эфир «Чистка». Чистка почакровая возле камина. С помощью стихии огонь почистимся. Что нужно иметь? Если есть форма для сжигания, она должна быть. Свечи тоже приготовьте. Эфирные масла, желательно полынь, можжевельник, корица, герань. Любые, в принципе, хвойники годятся, сосна там, ель, даже там кипарис, возможно такое. И хорошо тоже камфорное масло. Очень хорошо камфору. Это должно быть. И вопросы приготовить. Ну, в принципе, и все. Подношение огню. Какие подношения, кроме эфирных масел? Травки, которые вы будете сжигать. Сухие цветы могут быть. Хлеб, кусочки могут быть. Масло, ну, такое подсолнечное. Можете макать туда хлеб и кидать в огонь. Можно так, можно даже лить, если не боитесь. Ну, одним словом, это такое творчество. Рис можно немножко кинуть в вашу форму для сжигания. То есть то, что горит. Вот. Но эфирные масла, они всегда, это проще просто давать. И травки просто давать. И также, кто хочет, чтобы горело все время, можете спирт подливать. Однако нужен навык и аккуратно. И, конечно, на всякий случай рядом с водой какую-то емкость, кастрюля или чашка и кастрюля, мало ли что. Опыт показывает, когда рядом подходят вдруг неосознанные люди, то у них в руках могут загораться бутылки спирта. Вот. И они стоят и смотрят, а что делать? И хорошо, что рядом чашки чая стоят. И тут же это тухнет. Смотрите, да. Вот. Одним словом, приготовьтесь к эфиру. Кому нужно почиститься, потому что время напряженное. Впереди затмение. Очень знаковое. И так мы находимся в коридоре затмения. Мне кажется, он не заканчивается, этот коридор. Вот. Но к тому же и 25 вот октября такое очень сильное затмение. И период у нас весьма непростой, напряженный момент. Хотя я знаю, что еще будут моменты впереди. Но сейчас вот это напряжение нужно развеять, чтобы вас не жало, чтобы вы научились отвлекаться на что-то. Вот об этом поговорим. Поэтому готовьте вопросы. Атмосфера у нас семейная, поэтому приглашаем. Все. Всего доброго. До завтра.